Добрый день, дорогие друзья. Чихание. Сегодня будет небольшое рассуждение на эту тему. И, конечно же, каждый взрослый человек сталкивается с этим явлением. Это механическое извержение из носоглотки определенной влаги в виде глубокого резкого выдоха. И чихания могут быть серийными от 1 до 20 раз к ряду. И чихают не только люди, а и животные в том числе. И это рефлекс очищения носоглотки, это избавление от пыли, пуха, пыльцы, вирусов, микроорганизмов, аллергентов, от определенной парфюмерии, которая вызывает аллергию, а в том числе и моющие средства вызывают чихание. И это могут быть краски, лаки, это может быть дым, это может быть определенная пища. Но в любом случае обращать на чихание необходимо внимание и рассуждение. Если у человека, не болеющего гриппом или ОРЗ, бывает хроническое чихание, скажем, ежедневное, а то и ежедневное, и еще несколько раз в течение дня, то на это необходимо обратить особое пристальное внимание. И прежде всего надо произвести определенные очищающие процедуры, такие как голод от 1 до 5 дней, а также промывание вначале соленой водой носоглотки и горла в том числе, а затем содовым слабым раствором. И если это все не помогает, то можно сделать отвары полыни, а впоследствии попробовать отвар чистотела и делать регулярное промывание носа и горла этими отварами. Но что же важно учитывать при чихании? Чихание – это избавление, то есть освобождение, то есть очищение. И это хороший акт, он необходим человеку. И Создатель продумал это так, для того, чтобы человек осознавал, что что-то из его питания в виде дыхания, может быть, в воздухе находятся аллергенты. Это может быть химические предприятия, это может быть дым какого-то завода, это может быть банальная пыль от ковров, да, на полу, на стенах, в его доме. И это может быть также профессиональная деятельность человека, который связан с малярно-красочными материалами. Да. Это может быть как ремонты квартиры, так и ремонты автомобилей. Но это может быть и одежда человека, а также мебель определенного некачественного, да, характера. То есть в мебели, в лаках, в красках может присутствовать как раз тот аллергент, который вызывает чихание. Поэтому чистота воздуха, воды, пищи – это важно. А также помещение, где работает человек, спит или проживает. И поэтому необходимо уделять этому определенное время. Но хотел бы рассказать об очень необычном случае чихания, который мне рассказали. И это был мужчина со своей женой. Он редко приходил в церковь. И именно только в церкви, в храме у него начинались приступы чихания. И когда он выходил из церкви, чихание прекращалось. И жена обратила на это внимание, они не часто ходили в церковь, и она рассказала об этом священнослужителю, и священник сказал: пусть ваш муж сегодня, придя домой, возьмет Библию и просто почитает несколько страниц из Библии, и также он, допустим, помолившись, произнесет молитву «Отче наш».
И каково же было удивление, когда у мужа и чтение Библии, и произнесение молитвы «Отче нас» вызывали как раз чихательные действия, да, рефлексы. И есть духовное воздействие. И чихание иногда может указывать нам на то, что человек находится в определенном зашлакованном состоянии не только физически, но и духовно. По крайней мере, мы можем об этом немного порассуждать. Желаю вам Божьей милости и благодати. До свидания.